тебя-то пуст, братан, да, там? Я хуй не знаю. Кто-то догоняет и стучит. Братан, ну честно, не знаю. Вот кто-то нам стучит в багажник. Да? Да откройте. Да давай погромче, братан, сделай. Вон, видишь? У тебя там человек, наверное. Где, братан? Да никого, ты что, прикалываешься? В багажнике. Да ну, ты что, братан? Все нормально, братан, ты что, братан? Бля, кто-то что там? Да Давай не откроем мы тебя. Мусом погромче, братан, навалим просто. Понятно, тут чел. Да, братан, давай без мусоров, ладно? Там просто должник один сидит, братан. Давай, ладно? Блядь, братан, без мусорской темы по-братски. Ладно, братух? Я, блядь, аж дрогнул. Сотка с Черт тебя. это, блядь.